Друзья мои, всем привет! С вами Якер Механик. Ситуация, о которой я вам сегодня расскажу, довольно-таки типична и затронуть может любого автолюбителя. И, как правило, эта ситуация происходит внезапно. И самое неприятное, что, как чаще всего, после обслуживания автомобиля, а именно после очередного ТО. Итак, друзья, я хочу вас обратить внимание на несколько симптомов, которые выражаются в вашем авто. А именно, вы обращаете внимание, что, например, после выключения вашего автомобиля, заглушения двигателя, у вас очень долго, даже если двигатель происходит зимой, начинает крутиться вентилятор и очень долго не выключается. Это раз. Вы обращаете внимание, что автомобиль стал потреблять гораздо больше топлива. Как в процентном выражении на 20-30%, так и у вас моментальный расход на приборной панели, появляются космические цифры, например, 49,9 литров на 100 километров. Такие симптомы, как при наборе скорости, например, или при обгоне, вы начинаете ощущать легкое подергивание. Либо ситуация вообще ухудшается, появляются провалы, дергание становится сильным. Иногда автомобиль в худших случаях вываливается в check-engine. А после, например, перезапуска все пропадает без следа. Естественно, вы едете на станцию технического обслуживания, просите делать диагностику или подключаете свой личный какой-нибудь диагностический сканер и считываете ошибки. И ошибок чаще всего нет никаких. Очень часто на СТО диагносты что делают? Разводят руками, говорят, что причин может быть много и вариантов только два. Как правило, они правы. Но это ленивые диагносты. Ждать, пока само вылезет, это и расходы на топливо, это может случиться в самый неподходящий момент. Второй вариант – лечить методом исключения, а именно менять постепенно методом исключения все недешевые компоненты и, так сказать, попасть пальцем в небо. Да, есть такой метод, когда вы не можете явно определить, в чем причина. Когда-нибудь вам повезет, но сколько денег вы на это потратите, перспективка так себе, согласитесь. Хочу вам сказать, что причиной всех ваших бед является деталь, которая тихо, мирно работает и при диагностике не выдает никаких ошибок, что на холостых оборотах. И без особой нагрузки показания этой детали никак себя не выдают. Это датчик массового расхода воздуха. Сегодня хочу рассказать, как вы можете его диагностировать и стоит ли его менять, и что можно предпринять, чтобы неожиданно у вас не появилось либо check-engine, когда обороты двигателя реально просто ограничиваются, либо вы получаете очень сильную дерготню и космический расход топлива. На холостых оборотах и без особой нагрузки показания воздушной смеси в норме всегда. И никаких вроде бы предпосылок, например, к замене датчика ДМРВ, мало когда возникает. Естественно, на ходу мало кто диагностирует датчик массового расхода воздуха. К замене данного узла, а именно, например, на мой автомобиль датчик массового расхода воздуха стоит 15 тысяч рублей. Просто так такие датчики не меняют, только когда он идет в отказ или реально вываливается в ошибку. Но именно под нагрузкой, это касаемо конкретно большей части турбированных моторов, на бусте нужно, образно говоря, обсчитать большой воздушный поток, который засасывается через воздушный фильтр. И воздух, который с огромной скоростью засасывается турбиной, вот тут-то все и происходит наперекосяк. Каковы причины, что датчик ДМРВ начинает врать? Причина всего в том, что в процессе эксплуатации чувствительный элемент датчика, который находится в этой трубке, он бывает разных поколений, бывает нитевой из редких металлов, а бывает современный пленочный. Так вот, он покрывается слоем из копоти, каким-то слоем пыли, масла, которое подкидывает масляного тумана из ВКГ, и волокон воздушного фильтра. Это снижает точность измерения, что приводит, в принципе, к некорректной работе двигателя. Потери мощности, повышенному расходу, показаний на приборной панели и увеличению токсичности выхлопных газов. Хочу отметить, что это касается датчиков МАФ, как старых, с нитью. Это автомобили, как правило, до 2002 года. Так и новых пленочных датчиков, поэтому особой разницы нет. Как можно решить эту проблему?
Первое. Это элементарно покупаете новый датчик за 15-20 тысяч рублей в зависимости от марки за оригинал. Можете купить не оригинал, который дешевле, но особо вы не сэкономите, потому что качественные датчики массового расхода воздуха делают всего несколько компаний. Но вдруг виноват не датчик массового расхода воздуха, и тогда вы навсегда обзаведетесь запасным. Второе – это найти донора, автомобиль с таким же мотором, с таким же датчиком, и, подмахнув его, проверить, изменится ли что-то у вас в лучшую сторону. Но, как обычно и всегда, донора не найти, знакомый, у которого был такой же автомобиль, тоже куда-то пропал. На автомобиле нужно ездить сейчас, а чтобы проверить, тоже никак не получается. Третье. Воспользоваться, в принципе, самым проверенным средством, которое сможет не только вылечить некорректные показания вашего датчика массового расхода воздуха, но и избавит вас от необходимости тратиться, например, на покупку нового датчика МАФ. Что это за способ? Вы можете воспользоваться средством, такое как очиститель датчика массового расхода воздуха. Лично я, например, пользуюсь таким. Очиститель массового расхода воздуха Хайгир. Самое мне больше всего нравится, что он здоровый. То есть он стоит 600 с копейками рублей, но он большой. В нем 300 грамм этого очистителя. Вам хватит на очень много. Я объясню, почему вам нужно много. У него модель HG3260. Именно не перепутайте. И он универсальный. Это большой и большой плюс. Он, во-первых, безопасно очищает вот этот датчик. То есть не обязательно его снимать, потому что датчики бывают запаянные, вот этот корпус. Можно просто снять трубку и вот так вот спокойно очищать. Но он очень быстро испаряется. Он, во-первых, восстанавливает обороты холостого хода, быстро высыхает, не оставляет следов никаких. То есть все сухо, никаких разводов. Подходит для всех типов датчиков. И нитевые, и современные пленочные. Замечу, что использование агрессивных очистителей, такие как универсальные очистители, не дай бог какой-нибудь очиститель тормозных колодов, карбюраторные очистители, для очистки датчика массового расхода воздуха не подходит. Это придет к его повреждению. Именно вот чувствительного элемента, как прончипум и другие датчики, которые подсчитывают воздушный поток. Если до очистки ДМРВ датчик у вас еще как-то работал, то после какого-нибудь, не знаю, универсального, назовем его, очистителя, двигатель у вас просто вывалится в ошибку и будет висеть ошибку по датчику ДМРВ. Так что, ребята, пользуйтесь проверенными средствами, которыми является, в принципе, и вот этот вот очиститель Хайгир. Я им пользуюсь регулярно, так как у меня стоит, как вы знаете, фильтр нулевого сопротивления, и чистка датчика требуется значительно чаще, чем пользование обычными фильтрами. Да и в качестве, в принципе, профилактики вы можете использовать такое средство. Место, где можно купить, я оставлю ссылочки в описании. На сегодня все. Надеюсь, помог. Подписывайтесь на канал. Кому это правда нужно, заходите в мой инстаграм. Там тоже бывает интересно. Всем спасибо и до новых встреч. Уважайте друг друга в комментариях.